Ну что, ребят, видео для тех, кто говорит, что трешки долго не живут. Но вот смотрите, V9X, да? 3-литровый двигатель. Ну, кто знает, сразу поймет, что это трешка. Ну, хотя бы потому, что здесь нету режима 2WD. Вот работает двигатель. Вот пробег автомобиля. Машина в ремонте не была ни разу. Так что, кто считает трешку ненадежным двигателем, он надежен, просто надо уметь его эксплуатировать. Ну и по поводу интеркулера турбины. Вот стоит родной интеркулер. У него с левой стороны есть маленькое запотевание, но интеркулер не течет. Так что вот, ребята, неплохая машинка.